Скорее всего, из-за наполнителя, который содержится в стике. Сейчас я вам его покажу. Скорее всего, это от отказа от обычной сигареты, потому что когда откажешься от сигареты, частенько болеешь воспалением легких, простудой и тому подобными вещами, связанными с легкими. Вот, смотрите, это у нас наполнитель, который именуется табаком. Я так думаю, это просто бумага, пропитанная никотином и наполнителем вкусовым. В пленке алюминиевой, когда вы выставляете, там нагревательный элемент как раз нагревает вот здесь все. Чтобы вот эта бумажка не нагревалась, не загоралась, нужен вот этот вот алюминиевый наполнитель. Дальше идет буферный фильтр, который просто отделяет этот наполнитель от следующего интересного элемента. Все называют вот эту штуку кукурузной какой-то пленкой. Я не знаю, по мне это просто какой-то полимер, который при нагревании запечатывается, чтобы вы не курили стик по нескольку раз. Потому что бывает, такого покуришь, что там не особо вот такое вот все черное внутри. Ты как бы покурил, повтягивал, а там можно еще бы было на раз. Ну или ты, допустим, выключил его. Но нет, вот эта штука, скорее всего, не дает. И опять же, ну, скорее всего, она не из кукурузы, по моим впечатлениям. Потому что я ее еще поджигал, дополнительно смотрел, как она капает, стекает, то есть потом затвердевает. Такая увесистая штучка. Не знаю, не факт, что это именно кукуруза. Может быть, это пластик. И может быть, именно из-за него, то, что он плавится, выделяет какие-то вещества, которые оседают в легких, и появляется кашель. Поэтому на данный момент я пока прекратил использование. Вот. Поэтому прошу вашего совета. Если у кого-то еще кашель от айкоса употребления, напишите в комментариях обязательно. И по вот этой штучке очень интересно послушать ваше мнение, что это на самом деле.